Мне приятно видеть столько э, женских лиц, и даже вижу, есть мама с ребенком. Э, конечно, это очень э, находит отзыв э, в нашем восприятии, в нашем понимании вас и, и, и я надеюсь, в нашем э, сотрудничестве. Вы знаете, что э, Всеукраинская экологическая общественная организация «Мама-86» как раз и акцентирует свою, свою работу на том, чтобы донести... Э, Понимание женское, материнское понимание необходимости заботиться о будущем своих детей не только через вот какие-то поступки, направленные на сохранение здоровья своей семьи, своих близких, но и на создание благоприятного окружающего, благоприятной окружающей среды. Наша организация была создана уже 23 года назад. Мы одна из старейших и крупнейших экологических организаций в Украине. И у ее истоков стояли мамы, которые были озабочены будущим своих детей после Чернобыля. Организация изначально существовала, создана была как Киевская. Но за эти 23 года мы уже далеко вышли за рамки Киева и вышли далеко за рамки вопросов безопасности в плане атомной энергетики. Сейчас у нас 17 региональных организаций в разных регионах Украины. У нас есть и на западе, и на востоке, и в центре, и на юге. И мы действительно заинтересованы в том, чтобы максимально расширить наше географическое присутствие, чтобы те наши задачи, которые мы ставим перед собой, которые, безусловно, нельзя решить исключительно на киевском уровне, чтобы мы могли воплощать наши цели, наши задачи и во всех регионах Украины. Поэтому мы вот приехали с такой миссией сюда, пока у нас в Запорожье, в Запорожской области нет таких вот постоянных надежных партнеров, единомышленников. мы надеемся, что вашим лицам мы их выдали дойдем. Я вкратце хотела рассказать о том, чем, собственно, мы сейчас занимаемся, потому что вопросы атомной безопасности, вопросы многие другие вопросы вообще безопасности нашего существования, они оказались гораздо более комплексными, чем, возможно, вначале казалось основателем организации. И с течением времени стало понятно, что существует большой клубок проблем, разрешить которые можно только действовать комплексно. Мы сейчас работаем по нескольким тематическим направлениям и работаем, используя разные формы и методы действия. Очень большой пласт нашей деятельности связан с работой, с вопросами государственной политики в сфере экологии. Потому что мы понимаем, что только заложив правильный фундамент, мы можем обеспечить системность наших действий. Мы, очень, мы можем очень много делать каких-то маленьких пилотных проектов, допустим, утеплять школы или ставить солнечные батареи на них. Или пытаться решить вопрос обеспечения качественной водой больницы, какие-то еще заведения. Мы понимаем, если это не будет заложено в основе государственной политики, если это не будет системно, мы не сможем решить эти вопросы комплексно. Мы, не, мы слишком малы, хоть мы большая организация, но мы слишком малы для того, чтобы э, своими действиями подменить действия государства. Поэтому мы очень много работаем над тем, чтобы э, свои понимания, а мы представляем тоже граждан Украины, у, э, у нас есть миссия, мы представляем интересы большого количества людей, чтобы эти интересы, интересы э, украинцев э, и право украинцев на здоровую окружающую среду, э, чтобы они были, находили адекватное отображение в государственной политике. На практике это означает анализ того, что происходит сейчас, анализ лучших мировых практик, то, как, как государство от национального уровня до местных органов власти решает вопросы с отходами, с обеспечением качественной воды, с сохранением природных наслаждений и много других вопросов. Мы готовим наше предложение э, законопроектам, к каким-то другим нормативным актам. И добиваемся того, чтобы вот эти идеи, они были системными, чтобы государство заботилось э, на надлежащем уровне, чтобы было финансовое обеспечение экологической политики. Поэтому очень много работы происходит вот э, такой серьезное, рутинное, возможно, не всем понятное и э, ну, сложная, э, потому что надо искать партнеров и э, пути преодоления какого-то сопротивления, каких-то негативных тенденций. Э, вот эта работа, она составляет огромный класс нашей деятельности. Но э, есть то, что, возможно, нам более близко и более близко вам понятно, это информационно-просветительская деятельность. Э, дети, э, школьники, студенты. Это вообще про все население, которое пока еще довольно мало знает о том, как какими-то маленькими практическими шагами можно самим приблизиться к более комфортному существованию и взаимодействию с природой. Мы много работаем со школами, мы много работаем с университетами, мы делаем, разрабатываем какие-то программы э, внешкольного обучения или предложения к программам э, учебных заведений, работаем с Малой Академией наук э, э, по вопросам того, как вот, донести и как воспитать экологи экологическую сознательность э, с самого э, молодого возраста и на протяжении всей жизни. И мне кажется, что это вот, как раз та -то точка соприкосновения, которая начинаем говорить. А, у нас а, один из наших приоритетов это, это так называемое а, формирование а, сознания экологических потребителей. Потому что мы все а, являемся покупателями, каждый день делаем а, какой-то выбор а, товаров, а, и а, уже в этом своем действии мы можем быть экологически сознательными. А, Поэтому у нас уже второй год происходит, проходит каждый октябрь, так называемая неделя экологического потребителя. Мы проводим в течение одной недели, которая, естественно, мы готовимся гораздо дольше, чем она проходит. Мы готовим комплексные информационные просветительские материалы, это постеры, это какие-то буклетики, которые сфокусированы на одной теме. Одной теме связанной с с так называемым устойчивым потреблением или экологически сознательным потреблением. В прошлом году это была экологически безопасная стирка. То есть как мы, выбирая продукцию бытовой химии, конкретно стиральные порошки, на что обращать внимание, чтобы не навредить ни себе, ни природе. И вот в течение этой недели в разных городах Украины наши региональные организации, и мы тоже в Киеве, Проводим очень, очень разные, очень комплексные мероприятия. Это могут быть и круглые столы с местной властью и с другими заинтересованными лицами, например, производителями стиральных порошков, представителями супермаркетов, представителями каких-то бизнес-организаций, которые в своем функционировании используют стиральные порошки, например, это гостиницы. И мы пытаемся найти пути как использование таких экологически безопасных порошков, которые в принципе производятся и в Украине, и импортируются точно так же. Как сделать так, чтобы было все больше и больше и населения, и крупных потребителей переходило на эти формы продукции? Мы Проводим информационно-разъяснительную работу, мы делаем очень интересные массовые акции, какие -то иногда безбашенные, иногда то что, то, что интересно молодежи, что привлекает внимание тех же школьников. Иногда это что-то более серьезное, направленное на родителей, на мам, на какие-то другие аудитории. Но задача в том, чтобы охватить разную аудитории, чтобы донести какую-то тему, наши, наши сообщения как можно более доступным языком и чтобы в конце концов и на уровне государственной политики, причем создание каких-то льгот, создание каких-то условий для того, чтобы экологическая продукция была более доступной. И путем а, объяснения, <как> почему стоит выбирать тот, а не традиционный продукт, э, сделать вот такое потребление таких стиральных порошков более массовым. Ну, это была тема прошлого года, в этом году мы э, сфокусировались на э экологически сознательном питании. Это тоже очень интересная, животрепещущая тема все больше и больше людей задумываются о том, что они едят, чем они кормят своих детей. И при этом почти параллельно идут два вопроса, как продукты могут, как выбирать продукты, которые здоровые, и как выбирать продукты, которые менее всего вредят окружающей среде, при производстве которых минимально используются какие-то вредные вещества, которые э, выращиваются как можно ближе к потребителю, чтобы не тратить э, природные ресурсы на транспортировку, на хранение, на обработку, э, консервацию какими-то там души, искусственными э, веществами. А вот э, сделать так, чтобы э, население задумалось об этом, чтобы идеал магазин не просто брать с полки какой-то яркий привлекательный товар, читать, что написано на упаковке, интересоваться, где это произведено, думать, вредными какие-то там добавки, которые присутствуют в продукции, как это было произведено, нанесенный вред окружающей среде и что можно сделать, чтобы эта продукция была действительно использована полностью. Потому что в мире около исключения, около трети э, пищевых продуктов просто выбрасывается. потому что мы не рассчитываем количество, которое нам надо. Получается, что треть э, природных ресурсов э, потрачена в пустую. И вот какие-то такие сообщения мы доносим э, через разные методы, опять же, разные акции. И э, э, это работа, которая действительно интересна, которая важна, которую очень любят наши регионы, потому что... Это то, что сближает их э, э, с многими партнерами. Опять же, я уже говорила про школы. Очень многие как раз во время компании проводили эко-уроки в школах. И вот в прошлом году у нас была даже практика, что мы не только контактируем с конкретными школами, где у нас есть учителя и единомышленники, а мы также работаем с Министерством образования, которое по нашим советам и с сотрудничестве с нами, разрабатывает какие-то методические указания, материалы для учителей, чтобы они использовали. Пока это в рамках неклассных уроков, надеемся, в дальнейшем подобные уроки войдут в обычную практику подавания Вот Это еще одно важное направление нашей деятельности. И одна из форм нашей работы, это также пилотные проекты, о которых я говорила, мы стараемся показать, как на конкретных шагах можно решать экологические проблемы, горячие вопросы, которые интересуют население, громады, как решать конкретными практическими шагами. Это может, могут быть и какие-то решения, предложения каких-то энергоэффективных технологий в тех же школах. Либо это может быть решение вопроса водоснабжения и канализации. То есть то, как конкретными шагами можно приблизить нас к более экологически сознательному поведению. Что касается тематических приоритетов, то э, такими двумя крупными темами, кроме экологической политики, которая, безусловно, номер один в нашей деятельности, это э, вопросы э, химическая безопасность, то есть минимизация вредных веществ и правильное, надлежащее обращение с ними, а также бытовые отходы и опасные отходы, которые существуют в полном месте. И второе направление ⁇ это вода и санитария, это тоже очень важные вопросы для здоровья населения и чисто экологическое оселение. Мы работаем на разных уровнях, как я говорила, у нас есть центральный офис, есть региональное отделение, мы очень активны также на международном уровне, потому что наша организация известна и из за рубежом. Мы уже много лет принимаем участие в разных международных процессах в рамках консультаций, которые проводит организация для наций. Там очень четкие механизмы когда не только государство в лице правительств консультируется и приходят к каким-то общим решениям по поводу того, как, как работать на глобальном уровне решения экологических вопросов. Но и привлекает также общественность. Для них очень важно, важно мнение общественных организаций. Мы много лет уже гордимся тем, что мы представляем общественность Украины в вот таких консультационных процессах. Ну, это, в общем-то, такое краткое описание того, чем мы занимаемся.